лейтенант, особовий склад табірного збору з нагоди урочистого відкриття табірного збору 2016 року вишиковано проєктор по службе полковник Семків. Здравствуйте, товарищи! Большой, здоровья, товарищ генерал -генерал. Ровно несколько месяцев тому назад, почти что год тому назад, мы с вами встретились здесь 15 августа. Я вам говорю, что время пролетит очень быстро. Ваша основная задача – качественное усвоение учебной программы и готовиться к тому, что просто время будет очень-очень быстро в течение обучения проходить. Так оно и есть. Сегодня мы, можем сказать, приехали в учебный центр для того, чтобы подвести итоги работы за год и готовить себя к дальнейшему обучению на старших курсах. Обращаясь к вам, хочу сказать, что тот лозунг, который всегда говорил и что главное это усвоение учебного материала качественно, достойно, с пониманием, той ответственности, которая сегодня стоят перед подразделением Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, это главная ваша задача. От того, как вы освоите учебный материал, зависит ваше будущее. От того, как вы себя настроите, в это сложное, наше действительно сложное время, когда хотелось бы, чтобы и зарплата была на более высоком уровне, хотелось бы, чтобы бытовые условия были на более высоком уровне, тем не менее при всех этих сложностях посвятили себя служению органах подразделений в службу по чрезвычайным ситуациям. Это важно. Я всегда говорю, что тот слова, который понимает, что это не его, что служба эта связана практически без выходных, без праздников, потому что когда народ отдыхает, наше подразделение всегда находится на боевом посту, обеспечивает безопасность наших граждан, обеспечивает спокойную жизнь, обеспечивает проведение любого мероприятия. И для этого себя нужно готовить на всю оставшуюся жизнь, сколько себя решили посвятить службе. Мы находимся на прекрасном месте, вот здесь, в учебном центре, вот рядом здесь присутствует сидит уважаемый Владимир Владимирович Парев, первый ректор учебного заведения. Я вспоминаю те 25 лет тому назад, когда мы выезжали сюда, не было этого маленького клуба, не было плаца, не было казарм, не было столовой. Стояли палатки большие, стояли столы на улице, также были дожди, все, и мы здесь жили в течение двух месяцев, все делали, строили своими руками. Я благодарен вам, то что вы тоже внесли свою лепту, сделали много на улучшение материальной базы нашего учебного центра. И пройдет еще не один, не один, это четверть века, еще не одна четверть века, и будут те, которые первые были здесь сегодня, вспоминают с большой благодарностью время, проведенное в учебном центре. И вы будете всегда это помнить. После вступительных экзаменов, когда мы приехали сюда, в учебный центр, было очень тяжело. Особенно эти 15 дней, думали, скорее бы они прошли. Сегодня мы уже освоены. и вот общаюсь, я сегодня зашел в спальное помещение, пообщался с курсатами. Мне очень нравится, что люди настроены по деловому. И главное завершить учебный год, получить тот объем знаний, чтобы вы себя потом хорошо чувствовали на практике. Я еще раз повторяюсь, наша служба была, если будет, и мы должны себя готовить к тому, чтобы быть полезным нашим людям. За последние, слава Богу, последний год по линии нашей службы, Державной службы с надзвичайной ситуацией, слава Богу, не было никаких серьезных таких вот происшествий, связанных с чрезвычайными ситуациями. Однако это не говорит о том, что какие-то были расслабления. Впереди осенне-летний период. Сегодня наши курсанты находятся на стажировке, и старшие курсы будут убывать на стажировку. Особенно сегодня готовятся к пожароопасному периоду. Это Херсонская область, Николаевская область, а особенно Херсонская область и другие областях, где, к сожалению, когда случаются страшные пожары, и тогда приходилось очень много работы и опасность для граждан, опасность для подразделений. Если вы смотрите телевидение, читаете газеты, то знаете, вот совсем, совсем недавно более 250 тысяч гектаров леса в Канаде горят, эвакуируют целые населенные пункты, города эвакуируют, людей эвакуируют, население, эвакуируют технику, материальные ценности, потому что просто страшная ситуация. Однако будем надеяться на самое лучшее. Однако для вас, я еще раз повторяюсь, самая главная задача в учебном центре завершить, успешно завершить первый курс обучения, получить в полной мере те знания, которые должны для первого курсника быть, готовить себя ко второму году обучения, ну и по завершению обучения прибыть на зимние квартиры, уехать в отпуск и готовить себя к новому учебному году. Это ваша минимальная задача, которая перед вами стоит. Насколько я знаю, по линии учебного процесса, вот полковник Назаров докладывает, что таких вот нет у нас особо опасных, которые подлежат отчислению. Все усваивают в полной мере учебную программу. Слабаки, которые были, они покинули наши коллективы. Ну а то, что двойки надо бывают, на то и есть учебное заведение. Не бывает без двоек, не бывает без пятерок, на то и есть. И не обязательно по жизни должен быть с красным дипломом, и не обязательно желательно. Но никогда не останавливаться на досиду. Там всегда нужно стремиться к новому и осваивать все, что необходимо для своей будущей профессии. А глушаю на вчерня, на крыльями. с участь в удостоверенні навчально-матеріальної бази університету, наказом ректора 19 травня 2016 року номер 125 нагороджується грамотою університету, курсантом, факультет номер 1 Гравченко в меня контент. Я. И награда Пьюген. Валентин. Я. Yeah. Yeah. Кирку Владислав. Я. Yeah. номер четыре. Наконечный Евген. Чуп Андрей. <плодисмент>

Прежде всего, цим наказом оголошено подтягуще 17 курсантов по курсу и трех Уважаемые коллеги, я знаю, что заслуживает наград более большое количество. Каждый из вас своим трудом, своим стремлением, знанием проявил за этот год действительно хорошие показатели, хорошие желания служить. Я вот смотрю на или я вот редко я общаюсь, где мы с офицерами. Вот прошел, выросли прямо на голову стали больше еще. Какая-то маленькие проходили такие, а сейчас такие, это очень нравится. Коллеги, я хочу с удовольствием предоставить слово, как я уже говорил, первому ректору нашего учебного заведения Владимиру Ивановичу тот, который из среднего пожарно-технического училища создавал и создал на сегодняшний день, который существует Национальный университет гражданской защиты. я хочу от имени старшего поколения преподавателей поздравить вас с началом нового лагеря сбора, пожелать добра, счастья, благополучия и главное здоровья. И хотел бы вам пожелать на те время, которое у вас есть, чтобы вы занимались волейболом, баскетболом, достойным теннисом, пожарным спортом, чтобы вы плавать научились, чтобы вы были крепкие. Я когда учился, был курсантом, у нас тот, кто не занимался спортивным мероприятием, считался и совсем такой уверенным курсантом. Поэтому я желаю вам добра, счастья и всех самых лучших успехов в учебе. Здоровья! Олене Владимировне Добрый день, офицеры, курсанты, родители и гости, которые прибыли сегодня на юбилейный лагерный сбор, открытие сбора. Уважаемые руководящие состав университета, офицеры, преподаватели и наставники, от лица родителей, позвольте от всей души и чистого сердца сказать вам огромное спасибо за то великое и ответственное дело, которое вы выполняете каждый день. Вами проводится огромная работа по организации и проведению учебного процесса, организации досуга курсам. Вы заботитесь о наших детях изо дня в день, в мороз, дождь и солнечные дни, несмотря ни на тяготы, ни на болезни. День за днем вы вкладываете в своих воспитанников не только знания, но и частицу своей души. Делайте из них ответственных, целеустремленных и мужественных офицеров. Вместе с нами, родителями, радуйтесь их успехам и огорчайтесь неудачами. Мы знаем, что в университете собрана команда настоящих профессионалов своего дела. И ваша работа ⁇ это пример, э, пример энтузиазма и самоотдачи, которые столь необходимы сегодня, Украинскому обществу и подрастающему поколению. Какое гордое призвание давать другим образование. Частицу сердца отдавать, чтобы офицера воспитать. Пусть в вашей жизни будет больше радостных событий. Умных и талантливых курсантов. Спасибо вам за ваш тяжелый труд. Слово для Татьяне Шановний ректори, офіцери, ветерани, гості та батьки, сьогодні ми зібралися на урочистому відкритті табірного збору. Прийшло вже вісім місяців з того, як ми повернулися з курсу молодого бійця, а зараз уже отримуємо нові знання та навички. Від лиця всіх курсантів ми хочемо висловити слова подяки всім офіцерам та викладачам за їхню непросту та важку роботу. Я думаю, що ці дні, проведені тут, ми запам'ятаємо назавжди. Спасибі. Зараз слово представлювання Готово Сенігарам. Я звісно від присутствую уважаємо чоловіка Володимира Вілічного, який долиє води вислав Харківському прихальському адміністрації. управления по чрезвычайным ситуациям. Тот, который постоянно был связан с учебным заведением, вот сегодня я вижу, он приехал в гости, скромно, но ну, он вообще по жизни скромный человек. Ну, скажите пожалуйста. Мне хочется от всей души, вот вижу вас всех радостных, обычно, говорится, пугает всех, сбор А здесь, наоборот, радость в глазах, блеск в глазах. Все этого хотят и запомнят, как уже сказала первокурсница, на всю оставшуюся жизнь. Я вас поздравляю с той замечательным днем, открытием этого лагерного сбора. Родители поздравляли с тем, что они ну, увидели своих детей, рады этому. Ну и хотят, чтобы их дети, как уже сказал Владимир Петрович, выросли на голову и по знаниям, и по росту. Всех благ вам, главное здоровье, чтобы вы не пугались этого дождя, чтобы у вас все было замечательно. В добрый путь, спасибо. спасибо. Товарищи, поздравляю с открытием лагерного сбора. Слава Украине! Ребята готовили а целую программу для вас спортивного праздника. Эстафета, плавание, гири и так далее, и так далее. Но я думаю, вы нас поймете. Поймете, меня, ребят. Ну, поэтому больше отдохнете и больше дарим ребятам отдохнуть. Желаю удачи. Прошу. Дякую, Макрионисту, за приветствие. Прошу вас занять по шестью А завершая, расширить предприятие Лагерного сбора. Запрошена артистка из места Чигуев. София Шадрина, Ваши области. Сами, на. Ректор Национального университета гражданской защиты генерал лейтенант Садковой Владимир Скажите, пожалуйста, сегодняшние учебные сборы, насколько они отличаются от предыдущих и что может сказать сегодняшней молодежи в Ну, учебный сбор, я скажу, особенный. Во-первых, он юбилейный. Четверть века, 25 лет тому назад мы на этой территории, которую осваивали, которую начали в общем в голом лесу, в котором не было ничего, то, что вы сегодня видите, это за 25 лет нашими руками, руками курсантов, руками офицеров все это создавалось. Поэтому уже этим он отличается. А задача одна, это завершить учеб... летнюю учебу, завершить зимнюю учебу, завершить учебу в учебном центре, завершить подведение итогов всего обучения за первый курс. И, можно сказать, на первом курсе поставить точку. Вот объем знаний, которые необходимо было дать, ребята получили в полной мере. И я уверен, что и очень приятно, что вот год прошел, и мы практически никого не потеряли. То есть те, те ребята, которые посвятили себя служению государственной службы через сервисные через... ситуации, они свою задачу выполняют, они настроены служить, и это очень приятно. А вот молодежь как настроена? Сам молодежь настроена. Отличается чем-то от предыдущей? знаете, когда говорят, что другая молодежь, слабаки, я не верю это. Замечательная молодежь, физически крепкие. Самое главное, хорошее стремление. Стремление к новому. Э, многие после школы пришли, надо, да, должно, действительно, может, немножко как-то физически были не в полной мере, а в той мере, чтобы было достаточно сдать э, самый необходимый минимум по физпаратурке. Но вот год вот завершается, вы посмотрите на них. да. Буквально на глазах изменились ребята. Физически закаленные, крепкие, надежные, главное, и преданные делу нашего государства. В американских фильмах часто показывают такие... Сюжет военный, там лагерные сборы прошли, и отсев там то рельса висит стукнул ушел и так далее. Вот вы ждете, у вас будет отсев 162 человека, да, на втором курсе? Я вам скажу, 162 учат, 162 будет. Здесь и не один не уйдет, потому что э, они определились в первые три месяца. особенно даже в первые 15 дней, когда был курс молодого бойца э, в августе месяце, понятно, после дома, после маминого питания, тяжело было, они ушли. Их немного было, их было всего лишь. Может, в общей сложности, я сейчас не помню, может где-то до пяти человек. А это, ребята, самое интересное, что вам сказать, что вот у нас сегодня обучается в университете всего общее количество э, около 40 девчонок, и ни одна девчонка не вышла. Ну, девчонки сильнее, вот. ребята все настроены на службу, и это очень непонятно. Кстати, год был тяжелый. Ребята принимали участие в различных чрезвычайных ситуациях, оказывали помощь нашему харьковскому гарнизону в той или иной чрезвычайной ситуации там может показания предлагать. Он какие-то да. ну, какие может, необходимо было работы произвести, там, по разборке конструкции и так далее. но никто не побоялся никаких трудностей. Мы оказываем практическую помощь в любом благоустройстве в наших районах. Киевский, Октябрьский районы, на территории которых обучаются ребята, никто не спасовал. И, в общем-то, жизнь и распорядок дня поставлен так, чтобы была постоянно физическая нагрузка для того, чтобы в будущем при действиях любой чрезвычайной ситуации любой из наших сотрудников чувствовал себя уверенно. Поэтому никто не уйдет. А чем суть практики? Еще работает об курсанты Я вам скажу, по учебному плану самые такие вот на учебные центры на летний период вынесены самые те предметы, которые связаны с физической нагрузкой. Это в основном физическая подготовка. Специальная подготовка. Это вопросы психологической подготовки. Здесь, ну, как пример, допустим, палатка окуривание в среде, непригодной для, сред... для дыхания среды, в противогазах. Плюс, ну, достаточно сказать, что утро начинается с того, каждый день пробежать 5 километров. Это примерно так вот, да, 5 километров каждое утро начинается с того, чтобы пробежать. 5, я ну, 5 километров. Их меньше. Ну, нормально. И поэтому вот, вы можете любого сейчас из взять, и ребята готовы на дистанцию. А перед выездом в лагерь у нас, вот, неделю тому назад, был марш-приход марш, -приход, марш -приход на 20 километров с двух территорий. Одна с территории Баварска, вторая с территории Чернышевского. Ну вот, допустим, Чернышевского выбежали с улицы Чернышевского 94, до пяти хаток добежали, там развернулись в боевые действия, собрались и, 20, и опять же 10 километров назад. Поэтому нормально, это все нормально. Кстати, все эти поколения, которые обучаются, все эти прошли. Я вот анализирую, когда я обучался, это было гораздо раньше, но у нас по утрам было меньше зарядка, ну допустим до трех километров. Здесь так поставлено, чтобы ребята готовили. Спортивной обуви и все себя готовят, нормально.